Всем привет! Давно не была на даче с выходных. И вот что с моими розочками происходит. Вчера и позавчера у нас был сильный дождь, большие порывы ветра, гроза. Не все розочки выглядят, конечно, хорошо. Это розочка помпанелла. Она только набрала вот силу. Надеюсь, что дождь ее не испортит. Сколько у нее бутончиков. Надеюсь, она процветет хорошо. Это плетистая розочка Гандель. Тоже вот какие-то цветочки отцветают. И новые бутончики скоро будут раскрываться. В принципе, розочка тоже чувствует себя неплохо. Вот буйно тут расцвела симпатия. Конечно, арка стоит. Но подвязать никто не успел. Смотрите, какие цветы прекрасные. Надо подвязывать, конечно. Много обрезать придется. Это тоже кустик симпатии. Он даже упал от ветра. Надеюсь, не поломался. Это у нас сальма эсцет плетистая. Видите, как вот цветочки после этой бури ночной повисли. Все надо обрезать. Букет парфе. О, дал новые базальные побеги. Посмотрите, пожалуйста. Раз, два и вот третий. Молодец. Это розочка посадки прошлого года. Весной прошлого года. Есть у нас тоже польбакус шраб. Отцвел. Надо обрезать. Ну, в принципе, цветочки красивые, конечно. Долго он цвел. Это у нас зацвела Аляска, плетистая розочка. Такие маленькие цветочки. Но тоже, видите, немножко ее непогода потрепала. И базальный побег у нас вылез. Вот он, красавец. Здесь у нас шневальза. Она невысокая у меня. Вот тоже отцвел цветочек. Нужно обрезать, конечно, подкармливать и ждать следующего цветения. Здесь вот мою желтую плетистую розочку неизвестную так вот разбросала. Посмотрите. Ох, стихия разыгралась. Он даже букет цветов лежит. Надеюсь, тоже ветка не сломалась. Потому что в этом году я ее обрезала очень сильно. И это вот все побеги наросли за этот год, за этот лето. Вот базальный побег новенький лезет. Молодец. Это у меня Чип энд Дейл, который выпустил эту ветку после подкормки янтарной кислотой весной. Она пока у меня одна. Там уже отцвела она, и я ее коротко обрезала. Практически в ноль. Будем уже формировать на этой ветке. Надеюсь, будут еще базальные побеги. Это у нас флокс зацвел. Лилия цветает. Это розочка чайно-гибридная из букета я посадила, и вот она у меня выросла. Ей, наверное, уже 4 года. Тут лилии местами. Моя лагуна, которая одна плеть в этом году вот выросла. Здесь вот оно отцветает, все надо обрезать, конечно. И зацветает вот эта молодая плеть. Тут у меня цветочки, разные цветочки. Скоро вот лилии будут зацветать. Это у нас блэк-бакара. Такие вот лилии тоже уже отцветают потихоньку. Роз-гажар. Чайно-гибридная розочка, которая у меня болела. Плохо перезимовала. Здесь вот набирает меня крымская ночь. Второе ее цветение уже будет. У нее было 2 цветочка. Они отцвели, и вот она опять тут. Начинают белые лилии. Название, конечно, не знает. Вот леопардовые лилии. Желтенькие у меня такие с той стороны. Там вот у нас Ред Леонардо да Винчи. Все на него упало. Надо расчищать. Это Казанова розочка. Чайно-гибридная тоже отцвела. И смотрите, вот новый этот бутончик вылазит. Индиголетта только прет ввысь. Отцвели вот цветочки, которые от первого цветения остались. Теперь ждем второй волны цветения. Тоже их обрежу. И будем ждать вторую волну. Ну а здесь у меня розочки вот люксор. Вот так вот цветут. Конечно, дождик их вот немножечко портит. Не дает им раскрыться. Ну, вот такие красивые цветы.
когда раскрываются. Это уже отцветает. Это аскот. 2 кустика. Вот один кустик и второй. Какие-то цветочки цветут, какие-то отцветают. И это вот, я так думаю, помпанелла тоже. Видите, как разбросала дождем и ветром ее. А это неизвестная розочка. Это почвопокровная розочка красная, тоже не знаю, как называется. Отцвела, надо обрезать. Жасмина. Вот видите, нарастила большие-большие побеги, я их не закрепила, и вот что получается. Это лилия, не знаю название. Название лилии не знаю. Потому что кто-то дал, где-то купила, забыла. Ну, я просто их люблю, название не вдаюсь в подробности. Вот. А здесь у нас мускусная розочка тоже отцветает. Вот. Пучине. Вот все мои розочки я буду обрезать. Сейчас у нас пока еще дожди до конца недели. Вот в течение недели буду обрезать, а выходные, я надеюсь, прогноз будет уже без дождей. И я вот подкормлю свои розочки вот таким удобрением. Есть, конечно, фертика для роз, но вот я нашла такую для садовых цветов. Комплексное удобрение. Тут можно и поливать, и по листу. Но я буду, скорее всего, по листу, потому что прошло много дождей. И смысла поливать я не вижу. Еще немножечко красоты. Помпанелла, которая цветет, несмотря на непогоду. У клематиса вторая волна цветения по верхушечкам цветет. Ну, вот на такой ноте радостной заканчиваю свой обзор роз и цветов. Всем хорошего настроения. Всего хорошего. До новых встреч.